И всем привет, дорогие зрители моего канала. Сегодня я буду делать пасхалки на Call of Duty Black Ops. Итак, пошли. Первый пасхал. Когда мы сидим в кресле, зажмите пробел просто. И ваш персонаж у вас выберется. И вы можете осмотреть комнату допроса. Вот так вот. Вторая пасхалка. Это когда вы заходите в компьютер. Нажимаете F. Вводите. К. D нажимаете Enter и вводите DOA. И у вас открывается мини-игра. Сейчас я в нее немножко поиграю. Сыграну, как бы сказать. И будем переходить к третьей пасхалке. Я, я, включусь, когда она загрузится. И вот она у нас загрузилась. Так она выглядит. Ну, я в нее уже играл, она мне нравилась. Нравится, я доходил тут только до седьмого раунда. Кто больше дойдет... О, тропик. Мне здесь нравится больше всего чайная Вот такая вот игрушка. Следующая пасхалка. Я подключусь к вам. И вот я вернулся и сейчас я вам покажу пасхалку номер 3 на секретное оружие когда вы тут уже начинаете отстреливаться кидайте все гранаты, какие у вас есть изрывайте бочки с 6 подбегайте к этому нажимайте F и ползайте кверху ползайте вверх. Я покажу, где дальше. И сейчас будет эпичный момент. Да, они прыгают. Вон там стоит бочка. Когда вы прыгаете, стреляйте. Будет эпично. И я опять верну. я вернусь. Я вернулся, когда наш товарищ отодвигает ящик, нажимаем F, вот это должно открыться, через несколько секунд появляется оружие. Ну как так, как у меня не получилось это сделать, оно не появится. У вас, надеюсь, появится. Ну и всем удачи, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, всем удачи, опять же скажу, скажу и пока.